Он стоит у двери и стучит, отвори ему, не будь глухим. Он тебе о жизни говорит. Жизнь придет, когда ты будешь с ним. Двери закрывай перед грехом, перед блудом, ложью, воровством. А Христа скорей впусти в свой дом, чтоб навечно он остался в нем. Он войдет, обитель сотворив, и в твое убогое жилье, осветив собой, преобразив в светлый храм все существо твое.